Команда, которая отправляется от Санкт-Петербурга до Нарьян-Мара. Это самые отважные люди у нас в России. Начинаем церемонию старта масштабной экспедиции, организованной Российской газетой и информационным агентством БНК. Всего за 10 дней. 10 дней отважным путешественникам предстоит проехать около 6000 километров. От имени полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Западном федеральном округе Александра Дмитриевича Беглова, а также от себя лично, я рад приветствовать вас сегодня здесь, у стен Петропавловской крепости, на старте замечательной масштабной акции «От Балтики до Арктики». Желаю всем успешной реализации масштабного проекта. Добрый путь! Губернатор Санкт-Петербурга Георгий Сергеевич Полтавченко. Всем участникам автопробега хочется пожелать пройти без поломок и получить массу ярких и запоминающихся впечатлений. А мы волокжане. Можно ездить. Лихо вы водите. Я хочу пожелать, чтобы те, кто поехал в эту экспедицию, они, помимо ярких впечатлений, интересных каких-то встреч, они еще раз открыли для людей, а учитывая, что это представители все-таки одного из крупнейших информационных и агентств, и крупнейшей российской газеты, они показали всем, и жителям Вологодской области, и гостям, и вообще всем жителям Северо-Западного округа, что не обязательно тратить деньги здесь за границу, гораздо лучше посмотреть свою большую родину, которую мы еще не всегда знаем хорошо. Серебряная, да, на золотом Людинске поднесенная. Конечно, от всех, от нас, от устюжан, от присутствующих хочется пожелать вам легкой дороги, ярких впечатлений, чтобы все у вас было в пути хорошо. И все это великий Устюг, родина Деда Мороза. Холодно, но вкусно. Слава великому Устюгу! Поехали с нами в экспедицию. Умоляю тебя. В Нарьян-Мар. В Нарьян-Мар, Анечка. В Тотьме делают соль, а в Великом Устюге делают снежинки. Да, действительно, это я, российский Дед Мороз, главный волшебник страны. Шлю вам самый теплый, самый сказочный привет по машину! Мы должны показать всем красоты севера. То есть это запись от 1384 году в летописи есть.
То есть мы из этой записи можем понять, что раз название зырянское, да, население было, вот именно предки современных коми, зыряне, они уже знали о том, что здесь из-под земли выходит некий источник с соленой, с минеральной водой, и мы не можем сказать, пользовались они или нет вот этим источником, добывали ли они соль, но мы знаем, что самая знаменитая соливары местная, да, это, конечно же, семья Стромановых. Мы в Солевычегодске. Ой, посмотрите, какая красота за мной. Ой, посмотрите, какая красота. За мной имеется в виду. Глубина этого источника 130 метров, представляете? И бьет очень вкусная соленая вода. Я не смог. Из Петербурга, из Москвы, из Сыктывкара. Ой, так вас далеко ехали, издалеку ехали. Ой, так Путин с вами. Путин всегда с нами, со всеми, со всей Россией. Что, в Питере такое наливают? До свидания, ой, до свиданья. Не было ведь у нас такого расставания. Мы в Республике Коми, и наше путешествие продолжается. Самое интересное нас ждет впереди, от Балтики до Арктики. Вот так звучит коми-арфа. Наша автоэкспедиция продолжается, и сегодня мы в Сыктывкаре. А вот там за мной сидит глава Республики Коми. Глава Республики Коми Сергей Анатольевич Гапликов. Я хочу пожелать автопробегу действительно добраться до конечной точки. То, что происходит сегодня на протяжении, это действительно уникально и удивительно. И связь территорий, поколений, истории, культуры – это очень здорово. Пробегу удачи, а нам побольше таких проектов. Спасибо! От Балтики до Арктики! Александр Александрович, главный по Республике Коми, главный МЧС по Республике Коми, а также нам желает наше путешествие чего? Безопасного путешествия. И мы всегда будем рядом с вами, в какой бы точке вы ни находились. МЧС всегда с нами. Спасибо!
шайнгами встречают нас в Сосногорске. Дети, а вы куда едете? В Нарьян-Мар! Куда? Нарьян-Мар! Мы думали, что наша экспедиция пройдет спокойно, по ровненькой дороге. Дороги нет. Дороги есть направление, но мы движемся вперед. Наконец-то Гордон! С чем пирог? С какой рыбой? Что, холодно? Нормально. Тепло. То есть 32 градуса и тепло. Ах, отлично. Самые горячие люди живут, оказывается, в Печоре. И мы мороз не мороз, и холод не холод. Сейчас они будут нырять в Печору. На улице минус 32. Я не знаю, как они это сделают. Кто с Усинска, кто куда. Мадам, то есть у вас кто к вам не приезжает, все раздеваются? Все Отлично, купаются. все купаются. Все даже останавливаются, чтобы искупаться. Друзья мои, вы все еще ездите в Турцию? Не стоит, здесь есть свое Северное море. Вот. О, она холодная! Здравствуйте! Какая теплая погода! Печора, северная столица Сочи. Олени! Везде одни олени! Чего он там говоришь? У нас будет новый проект «Олени в автоспорте». Самая крутая коми-деревня. Мы на Бузовой. А еще в Печоре нашли мамонтов. И вот он, мамонт. Если вы не знаете, что подарить своим любимым, я точно знаю. Это копаушки. Вот такие штучки специально делали для того, чтобы копаться в ушах. Копаушки, я офигел. А вот настоящий человек Анна Николаевна, которая родилась в тундре. Ей не мороз, ей все равно, да? В Усинске настолько суровые комары, что им даже установлен памятник. И всегда они ему поклоняются, чтобы лишь бы его не кусали. Ну ладно. Давай туда, только чуть-чуть подуй, у тебя народу много, зад совсем слабо. И по целику прокати, пусть народ посмотрит, как по целине едет.
Вот здесь вот местный Дакар куда-нибудь по северам, вот на таких машинах. Друзья мои, но от Балтики до Арктики продолжает свое путешествие. Нам осталось 300 километров! Ура! И мы за полярным кругом! Мы танцуем! Ух ты! Здравствуйте! Вы откуда? Польши! А докуда вы едете? До Воркута, Газпром из Пикмаса пускает Друзья мои, мы поздравляем всех вас и нас. Мы доехали до Нарьян-Мара. Друзья мои, мы в Нарьян-Маре. Рады вас приветствовать на Нарьян-Маре. У нас, как мне кажется, очень гостеприимный город, и мы всегда ждем у нас гостей. Приятно, что вы до нас добрались, и более того, приятно слышать, что вы это сделали довольно комфортно. Так, ну что, прошу мой чум. Бабушка рядышком с дедушкой. Привет! Мы в Нарьян-Маре! Мы продолжаем нашу экспедицию, и мы едем в Пустозерск. Там никто не живет. Это заброшенный город. Я переехал, как сказать-то, пересел в такую кибиточку. Я здесь прям Великая родная моя, что случилось? Мальчики! Help me! Ветер невыносимый, нас носит просто. Вы видите, да, как все часовни, не имеют алтаря, соответственно, да, и поэтому здесь полочки. В центре вы видите традиционный старообрядческий восьмиконечный крест с титлами, с вырезанными аббревиатурами, которые характерны только для беспоповцев. Обратите внимание, титры «Царь славы» — это как раз вот типично беспоповская аббревиатура «Сын Божий». Христу Твоему поклоняемся, Владыка и Святое Воскресение Твое славим. Ну, а дальше вся символика традиционно христианская, которая встречается в том числе на православных крестах. КТ — это орудие страстей Христовых, как и трость. МЛРБ — это место лобный рай, бысть, да, и дальше глава Голгофа ГГ. Сига — это богиня Победы, которая тоже на поперечном перекладине обозначается практически везде. Добро пожаловать в Пустозерск, первый русский город в Арктике.
Саша. Так вот красиво заканчивается наша автоэкспедиция от Балтики до Арктики.